Всем привет, ребята! Сегодня мы поиграем в Raid Shadow Legends. Сейчас, подождите, я зайду. Вот тут написано имя этой игры, название. Давайте, пожалуйста, мне добьем хотя бы соточку, пожалуйста, подписчиков. Просто на прошлом канале мне добили 120 подписчиков, когда у меня был другой аккаунт. Но летом у меня отобрали телефон. Ладно, не смейтесь надо мной. Мама отобрала, и я забыл свой пароль. У меня был графический ключ. Да. Вот такой вот я. Так. Вот легендарный мой герой. Алиса. Каэль, которого дают сначала. Там выбор из 4 героев. Еще один Каэль не выпал из осколков. Тараги Мамборд. Сейчас он прогрузится. А то он слишком жирный. Жирдяй. Ладно, подождите. Мне кажется, что у меня никто не грузится. Вот боевая жрица. Тараги Мамборд, вот. Блин, извините, чем-то подавился. Так, реклама тут. Давайте пойдем в клановые боссы. Вот владыка демонов простой. Блин, соплей подавился. Слюной. И он, мне кажется, тут все равно ни разу не побил, да, практически. Что-то мне чуть-чуть подлагивает, реально. Ладно, сейчас у меня уже первого убивает. Ладно, извините, ребят, меня что-то очень сильно лагает. Давайте вы посмотрите. Ребят, где? А, вот все. В Телеграме вы посмотрите, на кого я подписан. Скрываюсь. На самый верх ничего такого. Вот он, если что, ладно. Зачем его показывать? Ладно. Намятную фанту, конечно же. Это практически мой самый любимый блогер. Так, подождите, сейчас я кое-что проверю. Максим, ты перчатки расписал, чтобы их собака собрала, да?
Ну так вот, короче. На Робзе, конечно же, чтобы знать, когда выходит обновление в Brawl Старсе. Что написать? Я еще не посмотрел. Ой. О. Подождите, сейчас проверим, может у меня да нету стикеров. Ага. Стерео. С Дэрилом Байроном есть. А нет, с Байроном нету. Ну, он не прогружается. Ну, короче, тут вот куча, но у меня что-то не прогружается. Ну, короче, все. Всем пока. Пока. Ой.